На ЕГЭ по биологии в задании номер 16 могут попросить установить последовательность процессов при чихании. Когда пылинка попадает в нос, она раздражает рецепторы носовой полости. Возникает нервный импульс, который направляется в продолговатый мозг. Там информация обрабатывается, и дальше импульс идет к диафрагме и межреберным мышцам, чтобы произошел резкий вдох, а потом резкий выдох через нос. Поэтому ответ 5, 3, 1, 2, 4. А еще больше теории по общей биологии забирай по ссылке в шапке канала в моем телеграм-канале.